Hello, hey, woo! Hello everyone, yes, my name is Logic, here to show off Kina Bridge of Spirits. Very excited to show this game off, and with me today on commentary, he couldn't be here. Вот Everyone теперь мы upset. видим голову Рика Эстли, Swift, вот if you wanna say. справа. Hi, I'm Swift Shadow, or just Swift. I run А this также short раннеру form будет помогать version комментатор of Swift Russo, Shadow, but I'm very happy распечатанная to копия которого this сидит рядом с раннером, но, к Okay, сожалению, он вживую не смог we're gonna play the game поучаствовать. while we're going, so I'll just be set up now. Alright, the run begins on 3, 2, I assume I hit this button, 1. We going. We are cool. Так, Okay. начинается таймер, когда запускаем игру после новой игры. Amazing speed game, non-biased, but it's a beautiful blend of movement and combat. I highly recommend it for any kind of speedrunner who enjoys the shorter categories. В Кена очень хорошее совмещение мувмент спидранов и интересных файтов, в которых можно поучаствовать. But it's a very fun run to do. Not very punishing at low levels, so it's very fun to get into. And I'm super excited. Также Logic рассказывает, что не очень сильно игра наказывает за ошибки, поэтому очень подходит для начинающих раннеров. Ну, а пока что смотрим кат-сцену. Категория All Relics подразумевает, что нам нужно убить всех боссов, потому что при убийстве боссов выпадают релики. И с самого начала мы не идем на выход из пещеры, а начинаем прыгать по камням наверх. С второго раза получается. Хорошо. И сейчас он находится на крыше начальной локации. Изначально мы должны в самом начале подраться, и это будет туториальный файт, который позволит нам потом подойти к загадке, но из-за того, что мы проходим всю эту локацию в Out of Bounds, нам все это не важно. Вот мы, собственно, уже подходим к выходу из пещеры. Как видите, триггер на свет глобальный, у нас появился свет везде. Как же похорошел Out of Bounds. Да, слушай, очень хорошо выполнен Out of Bounds. Да, вот в этот момент мы застреваем в этом проломе, используем камеру и нажимаем прыжок в этот момент, и мы можем выпрыгнуть из этой дыры, чтобы попасть обратно inbounds. And they're basically, we need to capture, or rescue, sorry, 5 of them to get a level up. Level ups don't affect our stats. А мы сейчас должны собрать вот этих 5 существ, которые позволят нам поднять уровень. These guys are pretty important, so we want to be picking them up as we go. You can skip this section and just power through the game, but there is Вот эти вот там маленькие существа, которые вот эти вот смотрят на нее. Но не знаю, по-английски они называются рот, если по-русски, по-моему, можно назвать как-то гнилята, не знаю. Ну, гнилята неплохое название. Название страшное, но на деле они таковыми не являются, они наши друзья. Здесь вообще в чем прикол, что во вселенной этой игры, скажем так, умершие люди находятся между миром живых и мертвых, если у них есть какие-то незавершенные дела. И вот Кена, она, скажем так, помогает им найти покой. Вот, начинаем запрыгивать по текстурам деревьев, и также у нас до этого был применен интересная механика, которая позволяет нам после первого прыжка прицелиться, и вот этот прицел в прыжке дает нам небольшой буст, и мы смогли допрыгнуть до нужной нам платформы.
Подходим к первому боссу. And by using that slowdown logic, it's going to be able to attack Sprout and then send Rot at Sprout to keep him in place. We can send. Доходим до босса, которого зовут Росток. You'll also see on the bottom left there are these courage circles, which immediately. Просто в касании разлетелся. That's going to be filling up his logic is doing hits, and that's what allows us to do those Rot actions like. Из-за слоу-мода он, по сути, ничего не успел сделать. Bit of a movement section here, so during this movement we can actually fire out some donations, if there's any. Здесь есть небольшая секция походов и ногами, вот видите. Перекатываемся, соответственно, перекат — это самый быстрый способ передвижения, если нету альтернативы, там, запустить цель и так далее. И пока просто бегаем, там, зачитываться донаты. Then we also got $25 from Rane214 saying, "Let's go Logic, let's go, clap, clap, have fun on the run." Okay, wait, listen. Let's go Logic, let's go, let's go Logic, let's go. Oh, nice. Thank you everyone. Нам прилетел донат с поддержкой раннера. Let's go Logic, let's go. $61.19. Продолжаем прыгать по крышам домов, которые вот здесь расположены. Также используем в некоторых моментах возможность прицеливаться после первого прыжка. So right here we'll be doing a very specific movement section, which is super cool. In older versions of the route, there would be this main fight in the village center, basically restoring the main village and acting as our hub. Вообще в казуальном прохождении нам нужно драться, чтобы восстановить деревню, но справа мы сейчас обходим мостик, который должен был активироваться после этого файта. Мы просто пропускаем всю эту часть. И сейчас будет достаточно тяжелый jump reset, такой механик, который позволяет вам продолжить вашу скорость от первого прыжка. И прямо сейчас мы по дереву пропрыгали триггер, и который нам позволил перейти из первой главы сразу в третью. Дерешься, чтобы помочь деревне? Неплохо. А может быть, научишься строительству и сельскому хозяйству? Я думаю, лучше научиться скипать файты прыжком через мост. Намного проще. It's kind of crazy how big the gap is between glitchless and no major glitches, and just having early dash alone, as Swiss said, opens up so many new. Да, у нас появляется возможность дэшиться. Super neat. Okay, so now that we've gotten dash, we're actually going to be breaking the mold here, and we'll be doing some chapter 3 stuff. При помощи дэша мы уже передвигаемся намного быстрее, чем простыми перекатами. And just getting the relics out the way because they're the most available as of right now. So. Немножко ударились об столб, потеряли скорость. Целый дэш. I'm making sure to keep my eye on the dash bar on the bottom left. The dash bar regenerates super quickly once it's run dry, but the moment it isn't run dry, it takes forever to come back. So I need to make sure I never let it get back up to full, or else it will start regenerating super slowly. Довольно удобная вещь, что перекаты для out of bounds, а дэши для быстрого прохождения таких вот длинных пространств нормально так себя запулило на другую скалу. Это основной глич, который позволяет нам выйти в главное меню во время анимации дэша, и у нас ломается анимация нашей главной героини, может прилетать большие расстояния. Но в казуальном прохождении в этом месте наступает темнота, мы должны ничего не видеть и перемещать вот эти вот свечки, чтобы было что видно, но из-за того, что мы сделали вот этот гипердэш, у нас сохранились основные триггеры, которые мы не задели, и поэтому у нас нет темноты. Чем-то схоже к самому началу, с тем, что было в самом начале, только раньше мы
включили свет, и теперь мы должны его, наоборот, не отключить. На Кэти мы начинаем наш файт с масочником и делаем так, чтобы он подошел к вот этой стенке, чтобы он дашнулся на нас, мы уворачиваемся от него, и теперь мы можем его просто застанлочить в этом углу, чтобы он ничего не сделал. Ай, к сожалению, он успел что-то сделать. Ай-яй-яй. Это не очень хорошо. Благо, мы уже много дэмэджа нанесли, поэтому вроде как добить его не должно быть проблемой. Что, босс улетел? Он обещал вернуться. The benefits we get from doing endgame bosses early, they're mandatory. Well, not mandatory, but very, very nice to get done early. So we'll be making our way to the other side of the map. Again, we do not have the main hub area available because we skipped. Ну, по идее, у каждого босса хранится маска, и всего, если я правильно понимаю, их будет 9. Ну, и так как категория All Relics, то всех их нужно победить. Вот здесь как раз мы использовали гипердэш, выходя в меню, и делаем второй, не очень быстрый сам по себе, и мы долетаем до чекпоинта, можем нормально загрузиться. Ждем появления врага, который очень долго вылетает из колокола. Такой секира для детей. Stagger with charged attacks and then hit him with rot hammers. And the rot hammer has 2 hitboxes on it. One for the hammer of the staff itself, and then another for the one that where the rot sprout off of the hit. Наша основная задача заключается в том, чтобы чарджить атаку и долго-долго замахивать, чтобы в определенный момент застанлочить босса и кинуть в него сильную атаку, которую мы получили с масочника. The game will always like take a minute to be like, oh Jesus, because the animation of the raw hammer is very demanding. But once we get that out of the way, we're all good. So now that we've gotten 2 relics, both being from chapter 3, we're going to go back to chapter 1. Because и как только мы получили все нужные нам вещи с 3-й главы, мы вернемся в 1-ю главу. So we have to go out of the way to get it. We have to go this way anyway, and we've gotten enough karma. И мы, собственно, набрали достаточно той валюты, которая нам нужна была. Ай-яй-яй. Да, вместо того, чтобы взбираться кувырками наверх, есть бэкап-страта, которая позволяет вам взорвать вот эти вот гнезда, которые вас откидывают вверх, с помощью них прилететь в воротики. Waiting for my dash to come back. It may seem like time loss, but managing our dash to be sure that we have enough for our... Ooh, okay, this is fine. Whoa, I've never gone that high before. Am I stuck? О, интересная высота, на ней Logic говорил, что никогда не оставался на ней, думал, что он застрял. И интересная механика заключается в, бар ваших дэши заключается в том, что если у вас полная шкала, восстанавливается она очень медленно, если вы ее потратите. Но если ее всегда держать потраченной хотя бы на чуть-чуть, она будет быстрее регениться, поэтому мы хотим постоянно их юзать, и даже когда они нам не нужны. I can't explain too much right now without spoiling, so it's just a bad thing. We'll leave it at that. So now we'll be going through the chapter and giving him peace, finding relics of his last days, basically. I don't think we described the lore of this game. We can quickly touch on it. Kina is a spirit guide, basically used to help. Ну, как раз сейчас Logic рассказывает про основной лор игры, про то, что вот Кина это проводник,
там мир. То, что мы говорили до этого. Включая... Как там в русской официальной озвучке? Не гнилёныши, а... В официальной русской, не знаю, я их гнилята назвал. Ну, как правильно, не знаю, Тленыши, честно. вон нам подсказывают тленыши. Но мне, кстати, гнилёныши больше нравятся. Тленыши или гнилята? Настоящий вопрос. Вот, собственно, здесь используем еще один хороший кувырок в камень, который нас закидывает невероятно высоко, и использование прицела позволяет нам достать до края платформы, на которой нам нужно запрыгнуть, и снова используем гипердэш. Кстати, странно, потому что я думал, что вот этот вот прыжок вверх от наклонной поверхности, не знаю, как его правильно назвать, я думал, он забанен в этой категории, потому что там есть некоторые ограничения. Насколько я понимаю, мы сейчас раним категорию All Relics и Any процент, а также есть No Major Glitches. Вот там, скорее всего, запрещен. Поэтому... Да. No Major Glitches, много что запрещено, но в нашей категории можно все. Ну, почти все. Босс Капа, которого мы пропускаем. And while we're on our way to get the bow, we actually have some time for 2 or 3 donations. Да, несмотря на то, что мы пропускаем самого босса, релик мы с него получим. Там весь чат если в капу. Logic, I'll never forget your sabotage in Pummel Party, but I wish you the best of luck on this run. We got another $50 by Anonymous with the hashtag GameOver for Alzheimer's. That's, by the way, the charity raising money for Alzheimer Fund. It's a great charity. Приходят донаты, и кто-то из знакомых Лоджика припоминает ему предательство в партии в Pummel Party. Начинаются кричалки в честь Лоджика. Ну, пошла жара. Oh my god, my heart. Oh Jesus. Yeah. Thank you guys, thank you. So generous, oh my god. So we just got our chapter 1 ability, being the bow, and now we're actually able to do the final chapter 3 boss for our karma and just accessibility. We'll be maneuvering through. Получаем в первой главе возможность пользовать луком и идем обратно на третью главу, чтобы добить финального босса. Really cool sequence. A lot of the outbound sequences are very in-depth. There's a lot to keep in mind. There's a lot to do. It's not free by any means necessary, and it is really cool to look at. At least I hope so. Oh, NA aim. Oh. NA aim. The keyboard and mouse users are laughing at me at home. I can feel it. Okay. Играем, кстати, на геймпаде. Здесь нужно было уничтожить некоторые кристаллики, и он как раз говорит, что вот, наверное, те, кто пользуется мышкой и клавиатурой, смеются над ним сейчас. Он говорит, что вот эта секция с отстрелом кристалликов сложнее самого босса. Да, подходим к охотнику. У охотницы есть такая механика, которая позволяет нам скинуть ее вниз, если мы попадаем ей в голову с лука. Но абузить это не получится, потому что она получает иммунитет к выстрелам в голову после вот одного такого падения. Okay, so now in the bottom left, we actually hit level 2 raw, which means we get 2 courage abilities. And going through early game bosses, that's going to be very, very important because we're just going to start flooring the bosses that we come across.
So this fight coming up is Wood Knight. It has a little bit of an intro here, where we need the bow. There are these 5 enemies. Теперь мы приходим к еще одному файту, и вы начинаете понимать уже, что мы не зря возвращались в первую главу за луком. И начинаем драку с деревянным рыцарем. Также очень легко его можно заспамить и забить стенки. Как вы понимаете, мы уже достаточно перекачаны, потому что путешествовали по многим локациям, были многие боссов, и мы наносим очень много урона. If anyone's played this game on any difficulty higher than normal, or even normal for that matter, they know of the... И Logic рассказывает о том, что этот деревянный рыцарь на самом деле очень сложный босс при обычном прохождении, и много мемили про то, что там невероятно его сложно победить. Но из-за того, что мы сперва сходили в 3-ю главу, а потом вернулись в 1-ю, вот такой качок и боец, поэтому развалили его очень быстро. Ну я так скажу, я удивлен вот этим вот аимом с геймпада. Это... Я не могу так. С мышкой без проблем, но с геймпада он очень хорошо целится. Ох уж эти консоли-геймеры. Не то, что наш православный ПК-гейминг. Действительно. Как вы поиграете в Cruelty Squad или I Divine Cybermancy на консоли? Никак. Эксклюзивы. Ну ладно, вернемся к игре. Жестко развалил целую кучу деревянных чуваков. А пока что много пытаются в комменте найти способов скипнуть вот этот файт, который мы только что... в котором мы участвовали, но пока что не везет. One of those gates that we actually can't skip because the boss spawn is tied to the gate opening. И дальше нас ждет секция с воротами, которые нельзя скипнуть, потому что их открытие привязано к убийству босса, который их охраняет. Потом нам придется подраться. So we'll be doing a trick here to basically scale this ramp and go at it backwards. I want to grab this little oh, I don't need that money. I need this, the fruit. So we scaled it up backwards and we can actually jump and hit that archery flower here, begin the next shrine. Вот с прыжка запускаем наш стрелок, который позволяет нам притянуться к кристаллу, который расположен на дереве. Ой! Уф. Нормально, нормально. Нас чуть не столкнули с дерева, но благо там был кристалл, к которому можно было вернуться. Ну, вот это было внезапно, вообще для всех. The rot are extremely powerful, even on easy, where Kino hits like a truck. We still want to use our rot because enemies like наши тленыши, если их использовать как снаряды, очень много урона наносят врагам. Alright, that's all the shrines done, but we won't actually be going to the boss associated with those shrines. We'll be going to a boss that is tucked away really, really deep into the abyss with this really cool out-of-bounds sequence. И здесь есть небольшой выход в Out of Bounds. И если все правильно сделаем, то мы сможем влететь в систему подземелья, в которой мы должны быть. Хорошо.
That movement's so cool. Yeah, it's really good. I got lucky, and it's actually a very dangerous trick because if you Окей. land a little Мы bit too подошли low, к еще одному боссу. you will actually die to full damage. And I got lucky because the map. А это нормально, что большинство боссов выглядит как биониклы? And I landed on a really forgiving edge, which basically makes the trick free. Хм. Just super nice. Мне не Или только у меня такая напомнили. ассоциация? Tidy fight there. Мне почему-то этот Yeah, that was really гигант из второго Dark Souls почему-то вспоминается. М-м. Только сжатые this hunter's по Жаль. высоте. I might be good at Kina, but I can't count, guys. Sorry. Alright, so this is the boss associated with the shrines. Так, вот подходим ко второму боссу, который уже умеет блочить. Делает он это, благо, очень плохо. Those parries. Sorry, I killed him before you could commentate on it, my bad. It just goes to show how incredibly good you are at the game and also how insanely powerful you can get very early on, especially with the order that we do bosses in. Yeah, having Rot very early is super nice, because Rot Hammer on easy does 40% of a boss's health, sometimes 50 depending on how lightweight they are. And for Sprout Captain, 50%, and just a little bit of some swings here and there, and they were gone. Alright, time for the chapter 1 fight here. Hopefully, Так, и теперь мы подходим к одному из файтов в первом главе. Получается, дэмэджа будет очень много. И для начала нам нужно попасть по лампе, которая у него на шее висела. И мы отправляем некоторых наших тленышей на его слабые части тела. В данном случае это была часть на руке, такой пузырик. И заканчивается файт. Their design, like the combat in this game, I tell you, is amazing. On expert, normal, and master, like the kind of things you have to do to win against these guys is super demanding. But then on easy, we just kind of floor them because of the rot route we take. Yeah, Taro. I think the chapter bosses are easily some of my favorite bosses in the game. Their design, their moveset is very fun to play around with. Alright, that's chapter 1 done. Everyone involved is at peace now. Taro, the Тем временем прошли первую главу, оказывается, уже. The cutscenes really hit home. Like the chapter 1 like finishing cutscene is super emotional. I really love it. Yeah, that's probably my favorite story moment in the whole game. It's really good. Yeah, tugs at the heartstrings. Alright, so now, right after finishing chapter 1, we only have to do chapter 2 now. И вот только сейчас мы подходим ко второй главе. Вот, собственно, те ворота, которые открылись после убийства боссов. There are a lot of really intense tricks that we do. Hopefully everything goes well. I have my backups mentally noted, so if things kind of go wrong, I'm not gonna bang my head at it. I'm just gonna move on. But hopefully everything goes well. So we get our chapter ability, which is actually a bomb. And this bomb is very crucial for movement more than combat. The game design is you need to use the bombs to move the rocks, but we want to move them for different ways. Да, мы должны перемещать эти камни такими вот бомбочками, которые мы кидаем. Но также с этими камнями связан скип. Получится, нет? Не получается. Sage. Well, we take it. This way is still really cool to show off, but we'll hopefully be able to see the kind of movement that you can do with the bomb later in the run. Там в будущем, скорее всего, еще увидим трюк с бомбой. This is your section where you do the tutorial for the bomb, and it just kind of explains like what the bomb does. As said earlier, you just use it to move the environment around you. Эта бомба позволяет перемещать некоторые камушки вокруг. Дэмэджа она, по-моему, не наносит, насколько я помню. Okay, nice, you still got it. We skipped the store entirely with the trick I attempted, but it's good to know that I can still hit that. If you are a little slow getting that, you actually have to wait a good 5 seconds for this little cutscene to play out, where it just highlights the fact you lit 2 of the towers. But because I was able to get to the pad and pulse early, we were able to skip that little animation. Okay, now we're going to be setting up for another hyper. Выходим на какие-то горящие острова.
Используем еще один гипердэш, чтобы не ходить пешком. Не попадаем в арку. Надеемся, на этот раз получится. Да, вот сейчас нам даже не пришлось проходить через арку, а просто облетаем ее справа. Мне нравится передвижение во время вот этого полета. Просто казуально стоит. Собственно, момент, в который вы нажимаете кнопку главного меню, влияет на ту скорость, которую вы получите при гипердэше. И теперь мы хотим вылететь за карту и выгрузить ее из памяти. Да, и проблема в том, что вот сейчас игра очень быстро загрузилась в прошлый раз, потому что очень хорошо ПК, и вот эта выгрузка позволила нам пройти в пещеру, которая была под нами. Да, дожили. Невозможно играть из-за того, что хороший ПК. А это классическая проблема ЕС. Не первый человек, который с ней сталкивается. Я лично помню, по-моему, ЕСу 16 или 17 года, где Тезура не мог закончить арену в Serious Sam 3, потому что слишком мощный компьютер был, и мобы не успели заспавниться. И сейчас очень точный гипердэш, который позволит нам пройти всю локацию во второй главе. Ну, выпали за арену. Такая разница. Все равно, из-за того, что пока слишком сильный был, были проблемы с ареной. Так, вот снова попробуем делать этот гипердэш. Самое сложное в нем это правильно прицелиться. Не, по-моему, опять не попали. Ну да, в пустоту целиться очень тяжело. Так, нормально, мы проехали по этой части горы. Casually, like glitchless too, I think it'd be about 10-15. We did it in about a minute, not even like touching the entrance of the cave, which is very nice. Now we're going to be saving. As I mentioned earlier, the game tracks your location, but doesn't track the items you've collected. So we're actually able to make a save and load while those autosaves went on, and we're actually able to return to our initial spot in this little cave, and we can continue like nothing happened. But we actually are a relic up. ВР в Кении очень сложно побить, потому что там огромная конкуренция среди раннеров. Поэтому даже если бы не было столько ошибок, все равно это вряд ли бы был ВР. So now we're going back to the Ox Relic, which is just doing the objective-based things located around the map. А теперь мы идем за реликом, который выдается нам не за убийство босса, а за выполнение некоторых задач на карте. Going around it and avoiding the trigger for the boss fight, and then we can just move on our merry way. And the flower pops right as all the enemies spawn, as the game kind of freaks out a little bit. It's, oh, okay, well, there's already rot on the flower, so we'll just pop it and spawn the enemies. But we popped our flower, we can. Да, вот в катсцене появился цветок, но на самом деле мы его уже взорвали, нам не обязательно там ничего делать. Да, там игра немножко ломалась и не знала, что делать. Еще дополнительно заспавнила врагов.
So normally you have to do 2 fights to free all the rocks here, but thanks to being able to dash early, we're able to get up here. Белрок очень хорошая игра, всем советую, несколько раз прошел. And now we're able to return and get our relic. Так, и вот, собственно, после вот этого цветочка мы уже можем вернуться и забрать релик. There we go. A really cool cinematic for this. I love this kind of section with the art style. Здесь начинается клевая катсцена, как вот этот бык собирается. Okay, and because the process or Конкуренция, скорее всего, появляется из-за того, что игра сама по себе становится очень популярной. Чем популярнее сама игра, тем популярнее спидраны по ней. Okay, Hannah would call the Ox and smash open this entire pathway, which is a super cool sequence as well. Again, I'm making sure I'm keeping an eye on my dash because I do not want it to go too high, and I also don't want it to empty out completely. Да, вот как раз сейчас Logic пытается менеджить свои дэши таким образом, чтобы шкала не закончилась и не была полной. Doing an early throw here, just so the bomb will blow up by the time I get to the. Кидаем бомбу заранее, перед тем, как прыгать. Потому что там еще пройдет время, пока бомба взорвется. I think after this boss fight, we'll be able to get a couple of donations, and I'm sorry, I should have let you throw them as I was making my way up. No worry, you're good, man. Just keep. И еще один босс. So this is Stone Guardian. Stone Guardian's got a unique mechanic where it has this rock armor on it that you have to. Да, для того, чтобы победить этого босса, нам нужно сначала очистить его тело от камней, которые его защищают, и после этого бить те части, которые не защищены. В данном случае это ноги. Yeah, that was a very, very good fight. Okay, sorry. Yeah, donations. We can get a couple good ones out now. Да, действительно, пока он там в броне был, там урон еле проходил по нему. Starting up by $50 from Vogelwiese, and why do I always get the German? Так сказать, сломали чашечки боссу. Anyway, it says thanks for the amazing event so far. Looking forward to the rest. We got $10 from Turtle Leo saying, please kiss Swifty's forehead if you get world record heart. You got this, sweetie. Thanks, babe. Alright, real quick, before the second donation, I really want to show off this. Так, вот тот самый прыжок, который мы не смогли сделать в пещере, который позволяет нам очень высоко запрыгнуть после взрыва камня. Yeah, there we go. Okay, we're good. Alright, sorry, donations. Yeah, sorry. Continue. Thank you. Yeah, no worries. We got $5 from Nico with a C saying, Logic has been an amazing person to meet in the community, and I am so happy I got to meet in person. Thank you, ESA, for making all of this possible. We got $25 from Rin Telefon saying, hey Logic and Swift, best of luck with the run. You're crushing it. Thank you, Rin. And thank you everyone for all the love. Honestly, it is insane the amount of love for ESA and for the bomb. It's all the love from ESA and. Передают кучу приветов Лоджику. Тем временем мы деремся с поврежденным деревокузнецом. Зараженным деревокузнецом. Достаточно быстро заканчиваем с ним файт. Пока что он продержался дольше всех остальных. Это похвально. Этот босс хотя бы старался. Sure, no problem. We got a pretty amazing $50 from Anonymous saying, I finally get to watch the greatest speedrunner in the world running live in a marathon. Good luck with the run, Logic, and let's beat Alzheimer's.
Thank you so much for the generous compliment and the generous donation. Really appreciate it. I can agree with that. We also got $10 from, and I'm not sure about this one, Thebes? Oh, Thieves. Thebes? Yeah. Gotcha. $10 from Thebes saying, my grandmother had a hard time with Alzheimer's. Here's to hoping we can minimize the struggle for others. Good luck on the run, Logic. Remember to go fast. Thank you. And then we got just another one here, $10 without a comment from Marinelinia. So thank you very much for that. And just one quick thing, I noticed that a lot of these past donations didn't have an incentive attached. So please remember, when you are donating, put those your donation towards all of the incentives that we have. For example, the Steph Mania one that is coming up really shortly is still in desperate love of some need of some love. So please keep that in mind. All right. Заканчиваем Fight Starship. Alive and dead, just as quick as the donations can be read. It's amazing how fast the enemies fall in this game. It's beautiful. Несколько боссов подряд прям по красоте. И сейчас будем делать еще один гипердэш, который тоже очень четко должен быть рассчитан, чтобы долететь до нужного места. И мы подходим к финальному боссу игры. Это гнили... Пораженный гнили бог. У него очень много разных фаз. And then the second wave Logic's gonna line up for these moth shots and try to get a good grouping on these salamander enemies to get this dash to get multiple of them. Стараемся сделать так, чтобы мы нескольких противников наземных занимали одним дэшем. Он настоящий, как говорит раннер. Последний босс — это вот деревянный рыцарь, который был в первой главе, который считается вроде как самый тяжелый. Jesus, that first soldier really wanted me there. Alright, but that was a really good Wood Knight section. Hit the loop on him and everything, it was beautiful. Okay, as Swift mentioned, the gimmick of this boss fight is an culmination of all our rot, and we have them kidnapped from us, so we can't use our rot abilities. But we were able to... Больше мы не используем тленышей, потому что не можем. So we'll actually be skipping this section here and returning to the first section. Swift, if you want to explain this while I set it up, that'd be good. И вместо того, чтобы пробираться по камням, мы используем сетап с гипердэшем. И мы вернемся в ту зону, где мы дрались до этого. Не обязательно было получить удар вот от летающего врага, чтобы вернуться в нормальное состояние, чтобы игра поняла, где мы находимся. Это копье, которое он кидает, можно отбить. И в этой локации, в этот момент босс должен спавнить очень много вот таких маленьких врагов. Но из-за того, что мы обходили нужные триггеры, то он запустит не так много, как мог бы. Забавно, эти копья отлетают. Еще также интересно, мне кажется, из-за того, что мы сломали немножко последовательность, то мы не можем использовать вот эти вот растения, которые нас хиляют. Если мы это сделаем, то ран закончится, и мы не сможем закончить игру. Да, мы ждем, пока босс снова запустит копье. Хорошо. Попадаем в копье. Убиваем последнего босса. Okay,
Yeah, that was Rock God, and that's Kina, Bridge of Spirits. We can get a few donations right before the end of the run as well. Sure, no issue. We got Так, ну и $25 перед from тем, как остановят таймер, еще несколько донатов. C1. C1! Yes! And we got another $20 from Silver106, or 106, saying best of luck, Logic. Thank you all so very much for your donations. Keep them coming. We're actually so very close of beating 34,000 raised for Alzheimer Fund, and so please keep those donations coming. Thank you so much for the donations throughout my run, guys. I really appreciate all the love for ESA. And yeah, that will be the end of the run. И заканчиваем. Ран 44-49. Хорошее время. На целых 10 минут раньше времени закончил. ГГ. Обнял своего картонного комментатора. Конечно же, большой вклад сейчас Logic делает в восстановление расписания. Нам нужно помочь ему уснуть, потому что он уже отлетает на час. Будем надеяться, что ESA разберется с этим потихоньку. Influential skip or glitch in the run was actually found within the first, I think, 2 hours of the game's release. It was incredible watching just everything like unfold from that. I want to thank ESA too for the amazing event. I want to thank all people who donated, and that will be and to thank the devs. The devs actually work super hard in supporting speedrunners and the speedrunning community. They've made a great game. They continue being supportive for us, and I want to thank those people as well for making a beautiful game. All right, awesome. Thank you very much, Logic, for this phenomenal run. Friends, we're gonna quickly jump into a intermission. Next up, we got Journey, an equally beautiful game as this, so please don't go anywhere. We will be right back with you.